Сейчас появился скрип при торможении. Скрип, писк. Сначала думал, ну как-то разобрал, там все мокрое. Думал, что потек рабочий тормозной. Но похоже, что нет. Рабочий тормозной может и не потек, потому что жидкость тормозная никуда не уходит. А это с левой стороны. И вполне вероятно, что потек сальник полуоси. Вот купил маслечко, заодно поменяю в редукторе. И